Привет, друзья! Добро пожаловать на книжный канал ForBook. Сегодня я вам покажу, наверное, самую летнюю книгу из моей коллекции. Повесть британского писателя Кеннета Грэма «Ветер в ивах». Давайте посмотрим на ее оформление. Здесь есть вот такая вот хорошенькая закладка ЛС. Страницы отпечатаны на белой мелованной бумаге. Всего их 288. Шрифт вполне комфортный для чтения. Спасибо языкову за это. Ну, а сама книга проиллюстрирована работами замечательной художницы Ксении Алексеевой, ученицы Бориса Диодорова. И, надо сказать, общая стилистика их работ очень похожа. Немного о самом сюжете. В повести есть приключения троих друзей – Крота, Барсука и мистера Тоуда, он же Жабка. Они периодически попадают в разные неприятные ситуации, но благодаря доброте и взаимопомощи они из них успешно выпутываются. В книге очень много любви к родной для писателя английской природе и также очень много английского юмора, бережно переданного известнейшей переводчицей Ириной Токмаковой. Книга здесь, кстати, в полном варианте, а не в сокращенном, как иногда попадается в некоторых издательствах. Давайте скажу вам несколько слов о самом писателе. Кеннет Грэм родился в 1859 году, умер в 1932. И за эту долгую жизнь, конечно, он испытал немало неприятностей, семейных драм, но мы не будем говорить об этом, а скажем, что он автор большого количества эссе, рассказов, детских повестей. Вот, например, «Дракон Лежебока», если вы о нем слышали, тоже за авторством Кеннета Грэма. Сама повесть была написана в 1907 году, а в 1930 году по ней сделали спектакль. И автором этого спектакля был знаменитый Алан Мил, создатель Винни-Пуха. Вот так вот связаны два замечательных британских детских писателя. Несмотря на то, что книга считается детской, я очень ее рекомендую и для чтения взрослым читателям, потому что вы здесь найдете для себя много интересных, даже не побоюсь этого слова, философских мыслей. И если детский глаз при чтении больше сосредоточится на разнообразных приключениях, то вы всегда можете обратить внимание на интересные мысли и философию этих героев. После прочтения книга оставляет такое приятное летнее послевкусие, если можно так выразиться. Это замечательное приключение, и книгу можно смело брать с собой в отдых, читать ее на природе. Это, мне кажется, самый идеальный вариант для летнего досуга. Так, вот, мы уже долистали ее до конца. Сейчас я вам покажу ее содержание. Еще одна замечательная иллюстрация. В общем, впечатление о книге самое положительное, так что советую вам ее покупать в этом оформлении или в любом другом, и даже читать в электронном варианте. Думаю, что удовольствие от нее вы точно получите в любом случае. А на этом мой обзор закончен. Спасибо вам за внимание. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, если нет, дизлайки. Подписывайтесь на мой канал. Буду рада вашим комментариям. Всего вам хорошего, до новых встреч!